Всем привет, я Влад. И можно спросить, хотите вы баг? Огромнейший баг. Получайте. Сейчас покажу, какой это баг. Видите, да? Вот вынос мозга. Я надеюсь, что видите. Это просто вынос мозга. Капец. Вот это баг. Так, пробую поиграть с этим багом. Постараюсь. Игра не знаю. О, капец. Нет, я ничего не понял, честно. Я вообще ничего не понял. Честно. Я надеюсь, что ты не понял. Мега баг. Самый мега баг. Это самый сильный баг. Я в шоке, типа. Если вы хотите, чтобы у вас такой баг был, то поставьте лучше лайк. Так что вы придханитесь. Так. В принципе, играть можно. А вот это что? Я пока что играю. Пока что. Пока что. Она в любой момент может вылететь. Самый масштабный баг. В принципе, играть можно, но это помните, когда честно. Окей. Вот такой вот очень страшный баг получился. Ладно, спасибо за просмотр. Я пойду выложу этот баг. Вы увидели. Ставьте лайк, подписывайтесь. Сейчас будет новая серия. После этого бага сразу же новая серия должна выйти. Все. Всем удачи и пока.